выпускники. Сегодня вы действительно по полному имеете полное право называться этим словом. Выпускник, потому что позади последний экзамен. А впереди у вас право выбора. Одни решили, что нужно поскорее убегать со школы во взрослую жизнь, поэтому уходят после 9 класса, а другие наоборот придут в десятый класс для того, чтобы через два года носить гордое звание выпускник двадцатки. Я сама выпускница двадцатой школы и очень этим горжусь. Поэтому разрешите мне поздравить всех вас и ваших родителей с этим праздником. Пожелать, чтобы все ваши желания и мечты обязательно сбылись. Впереди лето, поэтому хорошо всем отдохнуть. Родителям и, как говорится в известной песне, и в добрый путь на долгие года.